развивается торговля, значит, товарооборот. Вот вчера ну, я, я встречался с и за 5 месяцев, по вашим данным, на 8% увеличилась торговля между Грузией и Украиной. По нашим данным, значит, за 6 месяцев это уже составило 341,6 миллиона долларов, это январь, июнь, за эти данные. Вот экспорт наш был 60, около 70 миллионов, а импорт 272,4 миллиона в пользу Украины. То есть баланс в пользу Украины. Ну, основные данные, которые вам будет интересно, основная экспортная продукция в Грузии в 2012 году, это спирт, этиловый, и спирта, и спиртовые настойки, ликеры и так далее, это где-то на 35,8 миллионов долларов. Потом идет, значит, годы, включая натуральные, искусственные, минеральные, газированные, без так далее, и так далее. 28,6 миллиона. Вино то 27,4 миллиона. Фиросплавы 25,1 миллиона. Железнодорожные локомотивы 16,8 миллиона. То грузии. Орехи, лековой автомобиль 5,4 миллиона и так далее. Что касается основной импортной продукции из Украины в 2012 году, это сигареты, сигареты из табака и заменителей, около 70 миллионов, 7,5 миллиона. А масло подсолнечное, хлопковое и фракции, это где-то а, где 39,7 миллионов долларов. Крупки из угловой добиты стали без дальнейшей обработки, кроме копки, горячей прокатки, горячей волочения, для ДНР подписали название 37 миллионов. Коксу и полукокс, это где-то 4,9 миллиона долларов. Изделие черных металлов, это рельсы и так далее, и так далее, и пищевые продукты, в том числе и продукция Рошин, это сердце, это